Ночь, тишина. Спит украинская семья. Раздался взрыв, вздрогнула земля. 24 февраля. Нарушился привычный всем покой, застало бедствие прохладною порой. Назначен день, окно для нас, в багажник сложен наш запас. В машине выбито стекло, так ехать, в общем, нелегко. Страшный вечер, ночь в подвале, Харьков наш везде взрывали. Бери ключи, спасай семью, храни их, Бог, тебя прошу. Блестят слезой глаза, разлука. В Германии мы год, для сердца мука. Тревожный сон будил порой, как был сиренный громкий вой. Мечта одна — вернуться вновь туда, где милый отчий дом. Прошу, Господь, даруй нам мир, от зла ненастья сохрани. Я, конечно, не поэт, но хотелось немножко изложить некоторые свои мысли на листе бумаги. Сегодня, кстати, 5 марта, это ровно год, как мы находимся в Германии. Несмотря на то, что здесь ничего не взрывается, это неимоверно сложное время для нас. Конечно, не сравнить с украинцами, которые каждый день испытывают угрозу для своей жизни. Первый месяц жизни оказался самым тяжелым и самым напряженным. Мы думали, что вот неделька-вторая вернемся, но не тут-то было. И наш поселок был в оккупации, в котором находилась большая часть моей семьи. Это была моя мама, дедушка, бабушка и двоюродный брат. И цель каждого дня, прожитого здесь, за этот первый месяц, это дозвониться и либо узнать хоть что-нибудь. Главный вопрос, который меня интересовал, это жива ли моя мама. И когда Харьковская область начала освобождаться, в том числе и Малая Рогань, в конце марта, мы вздохнули небольшим облегчением, потому что наша семья осталась жива. 6 длинных месяцев мы жили у добрых людей, которые помогали нам во всем. Мы спали не в своей кровати, мы кушали не с своей тарелки. Пока не переехали вот в эту квартиру, мы чувствовали себя очень неловко из-за того, что задержались на столько долго времени. И благодаря одному из сотрудников на работе, да, которая у меня была, он помог мне арендовать это жилье. Кто пытался это сделать сам, то понимает, что это очень непросто сделать. На протяжении этого года я старался активно, насколько это было возможно, делать подобные влоги, да, чтобы оставить память, в первую очередь для меня, рассказать нашим семьям, что у нас происходит. Вот. И немало комментариев было написано людьми, которые отправляли меня на войну, в Украину. Я хочу, чтобы вы посмотрели коротенькое видео, всего несколько минут.
То, что вы увидели, это маленькая часть нашей жизни, счастливой жизни до войны. У нас не было в Украине какого-то сверхбогатства, да, и не в этом счастье измеряется, но мы были по-настоящему счастливы. И, признаться честно, лет 5 назад примерно мы всерьез задумывались о переезде за границу. Это была Польша. У нас тогда еще не родилась Машенька. Но взвесив все за и против, мы решили остаться дома. И на самом деле я очень счастлив, что последние годы нашей жизни, 5 лет, мы прожили именно в Украине. Но, к сожалению, война все испортила. В Украине у нас было законное право воспользоваться возможностью законно, подчеркиваю, выехать за пределы Украины во время войны. И мы воспользовались этой возможностью. В Германии у нас есть возможность воспользоваться временной защитой, и мы воспользовались этим правом. Я понимаю, что, возможно, не всем это нравится, но рядом со мной находятся мои девочки, ради которых я готов отдать всю свою жизнь и ради которых мы находимся здесь. Моя цель как отца сделать все зависящее от меня, чтобы мои дети были счастливы. Разве вы не так думаете? Это для меня приоритет. Осознание того, что жизнь не будет прежней, безусловно, накладывает огромный отпечаток неизгладимой боли, что это произошло. Молодое поколение, как мы, поняли значение слова «дети войны». Это и наши дети, которые при очередном взрыве бежали к нам и говорили: «Папа, мама, давай помолимся». Это мои бабушка и дедушка, которые и в старости застигли войну. Это ужасно. За прожитый год, безусловно, здесь была масса прекрасных моментов, очень запоминающихся, ярких. Но самое лучшее, что с нами произошло в этом году, прошедшем, это поездка домой, в Украину. Это была невероятно долгожданная, трепетная, очень эмоциональная встреча. И, наверное, большей радости за этот год я не испытал, когда мы обнимали своих родных. Очень приятно осознавать, что там, дома, есть люди, которые тебя ждут, которые тебя любят и которых мы любим. Как я уже сказал в начале, что мы живем мечтой. И я от всего сердца желаю вам, дорогой зритель, и себе, чтобы наши мечты сбывались, и они были нам на благо. Всем спасибо за внимание. Пока.